всего 1 стакан этого натурального напитка, и кашель исчез раз и навсегда. Это просто потрясающе. Сколько я различных средств дорогих покупала и ничего не помогало. А это просто быстро, а самое главное, бесплатно избавило от кашля. Долго не могла от него избавиться, ничего не помогало. Тут как-то раз встретила свою пожилую соседку, и она мне рассказала про этот рецептик. Я даже сначала не поверила, но она говорит, у них в семье всегда так делали и всегда помогало. Решила проверить, заварила буквально пару листиков, вот такой вот небольшой стаканчик, выпила и просто обалдела, потому что кашель сразу же исчез. Это просто невероятно. Рецепт очень простой. Смотрите. Берем 2 самых простых таких вот листика лаврушки и заливаем крутым кипятком 1 стаканчик. Наставим 20 минут, после чего выпиваем, и все проходит.